По-новому теперь будут строить украинские дороги. Правительство в ближайшее время утвердит нормативы и внесет коррективы в уже существующие проекты. Об этом премьер-министр Владимир Гройсман заявил во время спецсовещания. Он также рассказал, что Мининфраструктуры, МВД и Укравтодор создадут координационный совет по вопросам безопасности дорожного движения и в новые строительные нормы внесут европейские стандарты, такие как широкие полосы, островки безопасности и надземные пешеходные переходы. Мы залучаем серьезные кошти, миллиарды, на будівництво, реконструкцию, модернизацию доріг. И тут возникает очень важное питання стосовно будівельних норм. То есть фактично мы в 21-му столетии будуем дороги, а деякі державні будівельні норми, в принципе, вони не відповідають сучасним вимогам. Ні по безпеці, і ні по технологічним рішенням, що стосується самих ремонту і реконструкції доріг. Тому сьогодні я би хотів, щоб ми дуже чітко визначились з точки зору того, які державні будівельні норми потрібно змінити, змінили їх швидко.